Усиление ветра прогнозируют в 6 регионах Казахстана. По данным Казгидромета, низовая метель ожидается в Восточном Казахстане, Карагандинской, Жамбылской, Туркестанской областях, а также в областях Абая и Жетысу. Резкого изменения температурного фона не будет, отмечают синоптики. По республике туман и гололед. А в Астане сегодня ясно, без осадков. Температура воздуха днем до минус 7 градусов мороза, дожди и снег пройдут во второй половине дня в Алматы. Воздух там прогреется до плюс 5 градусов, в Шымкенте переменная облачность, временами дождь. Температура воздуха днем до 6 градусов тепла.